Квартира с высокими потолками. 20 сантиметров уже совершенно. Третий по сторонам. Или еще много, ребят. Просто вот 2 блока еще бы поставили. Было бы совсем другое. Просто я, наверное, так на транспортном низких порталом совсем низкие. То они высокие, двухуровневые, но они ниже сильно. Прям у кого-то, допустим, там, в третьем подъезде ты можешь первый уровень сделать, а в первом подъезде там 3,80, например. Полная высота. Что, это же раму говорит? Только заползает туда, что ли? Не, а что, у меня же тоже самое. У меня в коньке 3,60 в коньке. И при этом еще подскос. То есть я когда захожу